не пострадала что? Не... Вот, вот, у меня выпала возможность познакомиться с своем наевым был человек большой большой воин патриот переживал как отец подсовский переживал такой бойцов и всегда говорил любимая присказка была слушайте меня и вы вернетесь живыми к сожалению сам погиб для всех кто его знал это огромная потеря таких командиров таких воинов настоящих дай бог нам в украине побольше мы все очень скорбим среди моих соотечественников, украинцев, которые сегодня гибнут. Гибнут на нашей родной земле, защищая ее. Погиб и один из славных сынов чеченского народа. Погиб, защищая нашу с вами землю. Поэтому я сегодня не могла дома сидеть. Я сегодня с вами. Солидарна с тем, что нам сегодня очистить нужно нашу землю от всякой нечисти. Любыми способами. Мирным не получается. Погибших солдатов Украины, мирных жителей Украины на одну во минуточку. -во Воевал не только за свободу Украины. Когда-нибудь, когда империя зла, развалится, будет свободная республика Ичкерия. Я хочу, чтобы, если украинское правительство на следующий день не признает это независимым государством, чтобы мы вышли все сюда и потребовали от того, кто будет президентом, сделать это.